Осознанный выход фейки на снег. Она снег не видела целый год. Ну-ка, ну-ка. Что такое, феечка? Что? Что такое? Ветер-то? Ты не хочешь идти? Пойдем, пойдем гулять. Пошли. Пошли, пошли. Чуть-чуть хоть пройдись по снежку. Глянь, тебе в том году нравилось. Тебе же нравилось в том году. Да, скажи, тут такой запах снежный. Я такой даже и не ощущала уже давно. Пойдем, пойдем, я тут. Забоялась ветра. Не хочет идти. Давай, давай. Давай, шлепай по снегу. Вот. Вспомнила? Ты же в том году бегала так с удовольствием по снежку. Вспомнила, да? Что все-таки тебе это нравится. Только ветер не нравится, фейка. Метель, да. Феечка. Феечка. Не хочет гулять. Не хочет на ветру гулять. В общем, у нас сегодня метель. Наконец-то пошел первый снег. Красота, конечно. Дождались 19 ноября. Но фейке это не понравилось. В том году она любила снег, но метель как-то мы не выходим. Не хочешь гулять, да, феечка? Домой хочешь? Домой, привет. Домой хочешь, да? Домой хочет девочка. Ну пошли, пошли домой, пошли.